Всем привет! И снова видео об ремонте канализации. Вот у нас такая ситуация после двух зим. И никто не ремонтировал. У нас труба 200 200 мм. У нас тут есть два выхода. Сейчас повыше два выхода, один соединенный уже уголком 45 градусов. И тройник у нас 90 на 45, 200. Кусок трубы полуметровый, ну там сантиметров 70. Дальше у нас угол на 95 градусов, 200. И куском трубы соединялся. Также в муляке у нас тоже тройник стоит. 200 миллиметров на угол 45 30 или 45 градусов на 90, но труба лежит в муляке. Сейчас будем тут чистить. Труба он уже вытянул и еще, наверное, зимой. Короче, надо копать, подавать сюда воду, выкидывать мусор, выкачивать мулякой маленьким насосом, и чтобы яма высохла, как в прошлом первом видео. Высушили, помыли яму я отремонтировал. Ладно, поехали. Кстати, тут это у нас переход. У нас есть переход с 200 трубы на 300 или 250. Это точно не уточняла, короче. Вот такая у нас ситуация. Все вытянуть мусор, выкачать, помыть яму, и чтобы оно пару суток высохло. ладно, протюем. Так, так сказать, было так Второе видео, первая часть. Короче, всем привет. Вторая часть видео по канализации. Второе видео по канализации. Вторая часть. Короче, рывся-рывся я. И нашел я э, стык и переход. Есть у нас с той стороны вот такая труба 200 и миллиметров. мм все уже у нас не 200 или 350 или 400 точно не знаю не замерявие Дитка. Дитка, это уже ломаем пробывала зимой Лом. то есть на такой глубине у нас это, это метр 20 пока труба метр 20 метр 30 но один нюансик если я сейчас буду копать Дальше муляку. Он сейчас прорвался сюда. Вода. И снова вымывать, выкидывать и так дальше. Ладно, будем дальше працювати. Наверное, привезу сюда пылесос, ой, насос. И будем качать. Мыть и качать.